Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем цикл лекций, посвященный актуальным вопросам педиатрии. И сегодня у нас занятие посвящено кашлю у детей. Вначале, перед тем, как мы уже традиционно, давайте посмотрим. Когда-то у меня вот очень сильный кашель. Сейчас у меня такой кашель. Такой лекарства, такие зелененькие. Они немножко горьковатые, немножко сладенькие. Да. Есть одна, там пока мне подают в рот. Это моя любимая как раз. И тут сиропчик сладкий. Ну, да, вкус как сказать. Когда кашляю, мама смотрит, или у меня лоб красный. Чтобы оно не было таким красным. Давала температуру, давала пить горячий чай. Мама намотала палец в ватку. Потом намотала инфекцию. Потом я открыла воду, и мне она помогла. Кашляком я кашляю еще. Я вот так кашляю. Правда, потому что я в холодной речке вылезла, и я не стала. Что говорит нам дети? Нам говорят дети о том, что кашель – это как бы обычная такая ситуация, что при даче каких-то там таблеточек, зеленых, красненьких, сладеньких, что все проходит. И кашель разный у детей бывает. Но если говорить о кашле, о терминологии, то термин «кашель» пришел у нас из славянского языка, и он определяет как бы формат того, что происходит с человеком во время избавления от слизи. Но если говорить о латинском термине, то мы никогда не встретим слово «кашель» нигде в иностранном языке. Там есть такое выражение, как «тусис», и у нас есть даже лекарственный препарат такой, называется он тусин. Вот, и этот тусин, он, естественно, иностранный, и вы должны понимать, что тусин – это относится к кашлю. То есть сам кашель – это форсированный выдох через рот, вызванный сокращением мышц. Само легкое – это очень такой интересный орган. Почему его называют слово «легкое»? Потому что оно легкое, потому что оно небольшое. И это связано с тем, что при разделке туши животного внутренние складывают в емкость водой, и легкие держались на воде. И это очень интересный такой момент, и отсюда вот слово «легкое» пошло. Если говорить о самой площади легочной ткани, то если ее развернуть там, и вывернуть наизнанку, разложить по площади, то это будет составлять 2 теннисных корта. Это достаточно большой объем. А при каждом вдохе эти ткани растягиваются, это уже будет называться уже 6 теннисными кортами. Объем, жизненная емкость легких взрослого человека составляет 5000 кубических сантиметров или 5 литров, так называемый. Но дышит человек всего одной маленькой полулитровой баночкой. Ну, то есть, если вот я вот здесь выложил вам 10 баночек, то объем легочной ткани составляет вот 10 полулитровых банок, то дышим мы всего одной баночкой. Остальное мы называем жизненной емкостью. Объем легочной ткани, дыхательный объем у взрослого человека составляет около 500 мл, а у детей это где-то около 6-5 мл на килограмм. Человечество за годы своего существования пережило не один десяток катастроф, и только за последние 20 тысяч лет наша планета принесла
6 ледниковых периодов. Ну, древним людям, жившим на европейской территории, это в основном это неандертальцы были, они приспосабливались к меняющимся условиям проживания. И вот спазм, сужение бронхов, холодное время, которое мы, наверное, сейчас вот в большинстве здесь присутствующих славянских национальные группы, то есть вот слушатели, которые имеют славянскую национальную группу, выходцев из славянской национальной группы, то обратили внимание, наверное, что когда у вас холод начинается, холодный воздух на улице, у вас захватывает дыхание и начинает течь большое количество соплей, слюней, слез, и это необходимая реакция организма, так же, как и спазм сосудов. Это как раз касается тех людей, которые эволюционно жили в холодное время года. И таким образом люди выживали, потому что они не охлаждались. Вот кроманьонцы, которые пришли у нас с африканской территории, они в большинстве своем умирали, если они не потому что они быстро очень замерзали. Вы, наверное, обратили внимание, когда к нам приезжают с Африки в наше общевойсковое училище студенты, то первый год они летом, они прекрасно себя чувствуют, а когда зима начинается, они больше 2 зим выжить не могут, потому что они замерзают. Они удивляются, почему мы, славяне, ходим с открытым воротником и живем еще мороженым при 40-градусном морозе. Для них это, конечно, катастрофа, в общем, серьезно. По международному классификатору болезней 10-го пересмотра кашель есть отдельная строка, которая составляет R05. Но все заболевания, которые протекают с кашлем, они имеют очень большой формат. Это бронхиты, хронические риниты, и назофарингиты, и бронхиты неуточненные, ларингиты, ларинготрахиты, и даже гастроэзофагальные рефлюксы. Все они протекают с кашлем у детей. Это те заболевания, которые находятся в международном классификаторе болезней, ну уже теперь не 10-го, 11-го пересмотра. Это и бронхиальная астма, и туберкулез, и вот этот огромный список всех заболеваний, и то, наверное, я не все полностью сюда выложил, заболевания, которые протекают именно с кашлем. Кашель делится, классифицируется по длительности. Это острый 1-3 недели, подострый 3-8 недель, хронический более 8 недель. По продолжительности это эпизодический, приступообразный, непрерывный, по характеру кашля, по интенсивности, по тембру кашля и по времени появления. Ну, наверное, слово кашель, которое не является самим заболеванием, а является только продуктом или симптомом, одним из симптомов заболевания, это, наверное, один из немногих, наверное, терминов, которые имеют различные степени патогенетического и патогенетического состояния, да, то есть это длительность, продолжительность, характер, интенсивность, тембр. Это очень сложный процесс, и когда у ребенка появляется кашель, мы собираем сразу же определение, влажный он или сухой, длительность его, то есть частый или редкий, ну и так далее, и какой у него в основном характер этого кашля. Но у меня вот здесь вот записан кашель сухой. Понимаете, да, что здесь у нас кашель сухой определяется таким образом, что у него нет вот этого влажного, отхаркивающего элемента, и чаще всего он характерен для трахеитов. Он часто очень навязчив, непродуктивен, мокрота не отходит, ребенок дышит через рот, слизистая оболочка в этой ситуации подсушивается, и слизь стекает по задней стенке глотки. Это очень часто бывает именно у детей раннего возраста, ну, поэтому возникает кашель. В этом случае показаны препараты, которые стимулируют появление слизи, это эфирные масла, паровые ингаляции, противокашлевые средства. А вот влажный кашель, сейчас мы послушаем, как он
выглядит. Ну, здесь, наверное, где-то какой-то средний кашель я нашел в сети. Кашель такой, но он влажный, он имеет небольшую такую вот пузырчатую формирование, то есть он такое ощущение, что что-то мокрое мы пытаемся выплюнуть. Для него характерно появление слизи, и вот если мы говорим о бронхитах, ну или когда вот режутся зубки у детей, когда увеличивается у него продукция слизи, ребенок может кашлять, знаете, как такой курильщик, да, то есть ему 6 месяцев, ко мне приходит часто на прием и показывают ребенок, вот посмотрите, как он кашляет, как курильщик. Я говорю, а как часто? Ну, 2-3 раза в день. То есть это вообще не считается заболеванием, это норма, ведь мы же в жизни с вами взрослые тоже кашляем, тоже отхаркиваем мокроту. Если человек не будет уметь кашлять и сморкаться, то мы затечем слизью и будем ходить слюнявые, сопливые, и постоянно в легких у нас будет клокотать различные мокроты. Но вот кашель при коклюше. Я считаю, что вам очень важно знать еще и кашель при коклюше. Это репризы, которые могут проистекать, то есть не просто а он будет кашлять, ребенок постоянно, длительно, и это приводит к тому, что у ребенка начинается гипоксия. Ну, послушайте. То есть это болезненный кашель, при котором постоянно идет толчки, групповые толчки, не сразу, а многократные толчки, которые продолжаются какое-то определенное время. При том, что связано это с судорожным сужением гортани. Далее происходит отражение вязкой мокроты, и чаще всего у детей вот маленького возраста происходит регургитация, то есть у него происходит рвота. Коклюш опасен, может осложниться пневмонией, потому что очень плохо происходит отхождение мокроты. Ну и самым эффективным средством профилактики этой болезни является, как я вам уже говорил, все эти 2 дня, это вакцинация, конечно, да, анотоксин коклюшный очень важен. Лающий кашель. Ну, лающий кашель очень интересной темой. Кто имел у себя, наверное, кто имеет ребенка, то он все прекрасно знает, что такое лающий кашель. Это чаще всего ларингит. Но мы всегда говорим о ложном крупе. Истинный круп – это дифтерия. То есть знаменитый истинный круп лающего кашля, который мы можем применять, это дифтерия. Ну, учитывая, что у нас дифтерии уже, как я вам говорил, уже больше 40 лет в нашем городе не диагностировалось, поэтому мы называем это крупом ложным. То есть практически всегда вирусное заболевание, которое имеет тропность к нашим гортани, она вызывает ларингит, потому что узкие ходики у малышей, голосовая щель у них очень ответственна и очень маленькая, и поэтому там воспаление, она сужает просвет гортани, и человек кашляет как собачка, да, то есть мы поэтому его называем слово лающий. При крупе 2-й степени еремная ямка начинает, то есть начинает усилие дыхательной системы, тахикардия появляется, ребенок синеет и так далее. Кашель и постназальный затек. Ну, вот это очень частая ситуация, которую мы пропускаем, бывает иногда, или наоборот, неправильно ее интерпретируем. Ни врачи, ни медицинские сестры не могут точно поставить. Но чаще всего это происходит тогда, когда ребенок находится в вертикальном положении, у него кашля практически нет. Но стоит ему только
принять полулежачее или горизонтальное положение, он начинает подниматься и закашливаться. Да? Почему? Потому что пока мы вот находимся в вертикальном состоянии, сопли у нас выходят наружу, мы их можем эвакуировать, там платочек взять и так далее. А как только мы ложиться начинаем, сопли начинают потихонечку, вязкая вот эта вот жидкость, слизь, начинает затекать на заднюю стенку глотки, раздражать там некоторые отделы дыхательной системы, и это приводит к возникновению кашля. И ребенок, если лежал, ему обязательно нужно подняться из постели и кашлять вниз. То есть это у него естественная ситуация. Да? Либо лечь на бок, либо приподняться и наклониться вперед. Кашель стаккато. Ну, вот это тип кашля, который возникает при респираторном хламидиозе. Чаще всего у детей первых месяцев жизни. Выглядит он приблизительно так. То есть стаккато – это быстрое, очень быстрое передвижение мокроты. То есть, ну вот классический вариант, ну не только при респираторный хламидиоз, но и микоплазма может тоже вот этот же микроорганизм, этой же вида бактерий может вызывать такие же ситуации. Ну, в таких ситуациях мы сразу же понимаем, что происходит, и нам необходима специфическая антибактериальная терапия. Еще один интересный тип кашля – это кашель, который мы видим у детей с гастроэзофагальным рефлюксом. Да. ГЭРБ – это рефлюкс, который изменяет. Ну, представьте, что желудочно-кишечный тракт у нас, ну, например, желудок у нас имеет кислую среду, а изменение pH пищевода в кислую среду производит к тому, что ну, там изменяется соединительные, погибают и замещаются соединительные ткани либо клетки желудка, функциональность. И, естественно, когда это происходит, ребенок начинает немножечко подрыгивать, срыгивать, у нее продвигается кислая среда, она поджигает, ну, такой вот термин, поджигает элементы пищевода и горла, что приводит к повреждению некоторых клеток, и у ребенка чаще всего либо ночной кашель появляется, либо утренний кашель, и ребенок жалуется, что у него болит горлышко. Вот. Чувство комка, боль за грудиной, изжога ребенка. Особенно это касается тех детей, которые на ночь кушают. Вот мне вчера приходили на прием. Первое, что я сказала, говорю: а вы кушаете на ночь? Да, как же, конечно. Мы курочку очень любим, там рыбку очень любим. А когда засыпаете? Через полчаса. Ну, я говорю, это нельзя делать ни в коем случае. Почему? Потому что у ребенка сохраняется пищевод, и во время нахождения в горизонтальной плоскости эта пища может немножечко обратно выходить. Это вызывает очень, ну, такие неприятные моменты. ГЭРБ – это целое заболевание, а у взрослых это заболевание, которое, ну, может повлиять даже на развитие очень серьезных повреждений, связанных и с сердечно-сосудистой системой, и желудочно-кишечным трактом. Спастический кашель, ну, это малопродуктивный, навязчивый, свистящий кашель, который возникает на фоне обструкции бронхов. Они отекают, вырабатывают. Ну, это чаще всего происходит у детей аллергиков, которые надышались там какими-то там, я не знаю, кошачьей шерстью или липой, или там сорными травами. У них начинается одышка, появляются свистящие хрипы, особенно при вдохе, да, ребенок вдыхает, у него вдох происходит такого свистящего как бы характера, и на этом фоне идет малопродуктивный, навязчивый, непроходящий, долго очень непроходящий кашель. Кроме всех этих кашлей, которые имеют какую-то физическую особенность, да, существует еще психогенный кашель. Это тоже и часто очень бывает, особенно когда ребенок плакал, очень долго плакал, ревел, орал,
при стрессовую ситуацию какую-то получил, и в конце концов у него начинается кашель на этом фоне, и в конце этого кашля часто очень происходит рвота. Это чаще всего происходит в дневное время, но спит ребенок совершенно спокойно, но вот на фоне каких-то психогенных каких-то оснований у ребенка может возникать и раздражаться кашлевой центр. Но медики, врачи, так называемые врачи, еще которые жили у нас до нашей эры, это и Цельс, и Гален, даже и Гиппократ, они имели такое понятие, как воспаление. Что же такое воспаление? Рубор, тумор, доллар, полар, функция леза. То есть покраснение, припухлость, шишка, разрешение, то есть вскрытие, колор, и функция леза – это инфильтрация, то есть разрешение уже всего. Так вот, любая воспалительная реакция, любая воспалительная, химическая, биологическая, тепловая, вирусная, грибковая, бактериальная, любая, они идут по одним и тем же канонам. У всех живых организмов на нашей планете. И у человека, и у собаки, как говорится, и даже у жука и паука. Так вот, пневмония как таковая, воспаление легких, это воспалительный процесс, естественно. Он идет по тем же самым канонам, как любое воспаление. И заподозрить именно пневмонию можно по нескольким причинам. То есть, если ребенок кашляет, вот кашляет ребенок, и нас спрашивают, у ребенка есть пневмония или нет. То есть мы не обязательно смотреть его рентгеновский снимок или определить, слушать его легкие. Можно внешними данными, внешними какими-то клиническими признаками определить, есть ли пневмония или нет. Во-первых, на фоне кашля у ребенка одышка. Кашель частый, раз в 5 минут, как минимум. Температура всегда выше 38 в течение нескольких дней, и она не сбивается нормально жаропонижающими средствами. Интоксикация. У ребенка под глазами синяки, он себя плохо чувствует, он валяется, он встать не может. Вы можете приложить даже ухо к его грудной клетке и услышите свистящие хрипы. Ослабленное дыхание в каких-то местах. И чтобы подтвердить этот, если врач слышит и видит такие вот симптомы, не только там, допустим, что у него бронхит, да, а видит такие симптомы. Вот здесь я, конечно, показал не ребенка с пневмонией, а просто ребенок, который высунул язык, и здоровый, при том, что ребенок без тени интоксикации, без болезни, безо всего. То есть, скорее всего, он просто там остаточное явление кашля у него может быть. Но чтобы подтвердить диагноз, врач обязательно берет анализ крови и проведет рентгенологическое исследование крови легких. Гиперреактивность легких. Повышенная реактивность бронхов, она не учтена в МКБ десяток, однако на сегодняшний день является самым частым состоянием детей разных возрастных групп, имеющих разнообразные маски. Связано это с тем, что у нас, опять же, такая вот группа славян, это мы вышли из финно-угорской группы, то есть северных славян. Наши легкие предназначены для дыхания, были подточены эволюционно под дыхание при холодном воздухе. То, что происходит у нас сейчас последние годы, это на окнах пластик, на полу пластик, на окне пластик, все закрыто, все завешено, и температура в наших помещениях редко зимой бывает менее 24 градусов, 26. Мало этого, у нас еще и сгорает влажность, то есть у нас влага не поступает в помещение. А если не поступает влага в помещение, то ворсинки, которые находятся в легких, они становятся сухими, ломкими, и при соединении друг с другом они
имеют повышенную чувствительность. Это приводит к тому, что ребенок, если заболел бронхитом, если он заболел коронавирусной инфекцией, то есть у него будут очень серьезные проблемы, связанные именно с недостатком влаги в его легких, и это приведет к очень серьезным последствиям. И это долго не будет улучшаться, то есть это будет называться слово повышенная реакция. Обуславливается повышенной чувствительностью ирритантных рецепторов бронха, когда они резко реагируют на бронхоспазм. Ну, понятно, да? То есть ребенок попадает в организм какой-то агент, он создает бронхоспазм, они слипаются легких, и вот здесь вот порочный круг. Как они сужаются, эти бронхи, там еще, если, например, какая-то слизь находится, это раздражает, мозг дает команду на кашель. И кашель происходит постоянно сухой и малопродуктивный. Это анатомическая особенность детского возраста. И чаще всего к пубертатному возрасту ребенку, которому постоянно ставили астма, пубертатному возрасту вдруг у него все проходит. Так раз, как будто бы и корова языком слезала, как будто бы ничего и не было. Как показывают исследования, среди пусковых этиологических факторов встречаются два микроорганизма. Это, во-первых, микоплазменная инфекция, которая вызывает раздражение такое. И, во-вторых, это знаменитый риносинциальный вирус. Да. И те дети, которые попадают на участок после проведения им, недоношенные дети, проведения им искусственной вентиляции легких, и мы таких детей называем слово БЛДшник, это бронхолегочная дисплазия, да, которая возникает у малышей, которые требуют длительный процент кислорода, у них там происходят проблемы в легочной ткани, у них там происходят метаплазические нарушения. Так вот, от риносинциальной инфекции мы даже ставим специальные иммуноглобулины, чтобы такие дети не болели, потому что если ребенок с бронхолегочной дисплазией там в 5-6 месяцев заболеет риносинциальным вирусом, то это практически смерть, потому что легкие не могут сопротивляться воздействию такого вируса. И малышу после того, как он закончит курс реабилитации там, в 2 месяца и выписываясь из стационара, ему назначается курс очень дорогостоящего лекарственного препарата, иммуноглобулина, называемая Синагис. Он есть, он находится подучетно, и он бесплатен для детей, его не надо покупать, его просто в поликлинике и в городском клиническом нашем перинатальном центре он существует. Бронхиолит. Еще один кашель. Представляете, сколько типов кашля, при разных заболеваниях он имеет. Бронхиолит. Бронхиолит чаще всего возникает у детей младшего возраста. Это не бронхит, это именно бронхиола. То есть это та часть легочной ткани, которая не является крупными, а имеет мелкую структуру. Это обычно 3-4 порядка. Это бронхи 3-4 порядка. Именно в них происходит вся система. И здесь вот посмотрите, увеличение секреции крови, а потом мокрота настолько увеличивается в легких, то есть ребенок не может откашлять ее, у него сил не хватает эвакуировать эту мокроту из этих отделов легких. То есть из верхних отделов он успевает эвакуировать мокроту, а из нижних отделов он эвакуировать мокроту так и не может. И это приводит к тому, что у ребенка появляется неэффективный кашель, у него появляется огромное количество мокроты, и постоянный кашель, и постоянная одышка, и втяжение межреберных промежутков, и очень высокая дыхательная недостаточность. Вот так. Когда же вызывать скорую помощь ребенку, у которого есть кашель? Во-первых, ребенку очень тяжело дышать. Ребенок затрудненный вдох, ребенка трудно говорить или кричать. Он кричит и плачет, кричит и плачет. И плачет не от того, что он кашляет,
а из-за того, что ему больно, ему идет воспалительный процесс в горле, и он пытается кричать, воспаление усиливается в этом месте, и это вызывает очень большую неприятную боль в горле. Ребенок жалуется на боль в грудной клетке. Это тоже один из таких, знаете, симптомчиков, когда ребенка нужно срочно госпитализировать. У него кряхтящий, он нормально, он дышит с напряжением или стонет. Это вообще ужасно. Ну, стонущее дыхание мы часто видим только у младенцев, у более старших детей это крайне редко бывает. У ребенка от дыхательной недостаточности посинели носогубный треугольник, губки, температура у него не сбивается, мы даем ему лекарства, у него не сбивается. И кашель частый, постоянный. И ребенок постоянно кашляет, ему это больно, и он жалуется на боль где-то в боку. Вот основные триады симптомов, когда, значит, тяжело дышать и затруднен вдох, боль в грудной клетке, и когда мы видим внешние какие-то проявления уже дыхательной недостаточности. Чем же лечится кашель? В былые времена, когда ни антибиотиков, ни аспирина не существовало, с болезнями лекари боролись, лишь подавляли симптомы. И самым лучшим симптомом, подавлением симптомов вот был определен, это был такой препарат, который назывался героин. В 1898 году немецкая фирма Bayer, она синтезировала на фоне морфина микстуру от кашля, которая под торговой маркой шла как героин. В 70-х годах 20 века не только в Европе, но и в СССР героин существовал. Потом он поменялся на такой препарат, как кодтерпин или кодеин. Да? Но если говорить о 70-х годах и знать, что я сам был, ну, бронхитик, я, ну, не астматик, астма у меня так и не развилась, но у меня была гиперреактивность бронхов очень выраженная, я болел с самого рождения, там с 3 месяцев, мама у меня была участковым педиатром. Я уверяю вас, что, скорее всего, когда я был маленький, я героин получал. Вот. Но то, что я помню очень хорошо о том, что мне мама давала, когда я совсем закашливался, пол таблеточки кодеина, у нее были таблетки кодеина, ну тогда не было такой вот серьезной проблемы с наркотическими препаратами, никто не знал, что кодеин является еще наркотиком, да, то есть она мне давала маленькую таблеточку, и, вы знаете, очень так хорошо помогала, я уже более взрослым был в состоянии, мне было, наверное, 7, 8, там 9 лет, но я очень хорошо помню, что кодеин мне помогал. Единственное, что у него проблема, ну, как это сказать, что патологическая проблема его – это запоры, очень тяжелые запоры. Это тоже помню. Противокашлевые средства, отхаркивающие средства, к ним относятся, ну, кодеин, я вам сказал, это наркотический анальгетик, его сейчас не используют, он запрещен к применению не только у детей, но и у взрослых. Ну, а дальше идут такие терпингидрат, пироноксидазин, бутамират, декстробитарафан, это противокашлевые средства. Но есть еще отхаркивающие средства, и к ним относится наш любимый бромгексин, его аналог, его как бы кофермент, это абраксол, абрагексал, гвайфенизин и препарат, фермент, который выделяется нашей мокротой для улучшения, это ацетилцистеин. Ну вот достаточно большое как бы количество. Значит, еще не забывайте, что средства это противокашлевые и отхаркивающие. Эти два средства вместе применять нельзя. То есть нельзя одновременно применять отхаркивающие средства и противокашлевые. Противокашлевые блокируют наш кашлевой центр и не дают кашлять, а все остальные лекарственные отхаркивающие средства увеличивают железу. Они не увеличивают количество мокроты, они увеличивают размер железы, которая будет, естественно, увеличивать количество выделенной мокроты.
Если говорить о кохрейновском исследовании, то 5 лет, ну уже больше 5 лет, наверное, лет 8 назад, итальянское фармакологическое агентство в своих исследованиях сделало вывод. Муколитики, то есть эти вот отхаркивающие средства, так называемые отхаркивающие средства, не должны больше применяться у детей до 2-летнего возраста. К ним относятся амброксол, карбоцистеин, ацетилцистеин, флуэмицил, сабрилал, теленгин, эрденесин, телеместин. Это все те препараты, которые мы используем, ну, первая часть из них мы используем у детей. Но сейчас еще одно исследование, которое говорит о том, недавно пришло, что до 6-месячного, до 6-летнего возраста никакие дети не должны получать отхаркивающие препараты. У них и так достаточно хорошая мукоцеллярная функция отхаркивания, и поэтому мы ни в коем случае таким детям не должны давать отхаркивающие средства. Владимир Константинович Таточенко, доктор медицинских наук, профессор, член Европейского бюро Всемирной организации здравоохранения по расширенной программе иммунизации. Когда он был у нас в Омске в 2016 году, я обожаю, я когда-то учился в институте по его учебникам. И он сказал прекраснейшие слова. Ложка меда на ночь не хуже и даже намного эффективнее противокашлевых средств. Это был 2016 год. То есть, получается, я, честно сказать, где-то, наверное, с 2013 года больше своим пациентам не назначаю ни амброксол, ни бромгексин. Эти препараты для меня табу. И вообще я никому их не назначаю. И считаю, что их нужно запретить применение не только в детском возрасте, но и в взрослом возрасте. Ну, а к народным средствам при кашле мы отнесем гречишный мед, редька черная, подорожник, термопсис, математика, эвкалипт, сосновые почки, солодкий корень, чабреца, алте, цвет. И вы знаете, я так еще хочу сказать, что единственное, что я хочу сказать, что народные средства при кашле допускаются только после 3-летнего возраста, потому что до 3-летнего возраста дети из фитотерапии могут получать только БАДы на основе укропа, фенхеля и ромашки. Вот. Поэтому на сегодняшний день до 3-летнего возраста вообще нет ни одного лекарственного препарата, который бы улучшал качество кашля у грудничкового ребенка. Коллеги, я хочу с вами попрощаться.